С 24 по 26 сентября хасиды празднуют Рож Ашана, иудейский новый год. Считается, что именно в этот день Всевышний записывает в книгу жизни главные события, которые случаются с людьми в следующем году. Рож Ашана один из самых значимых еврейских праздников. Он символизирует начало нового года и новой судьбы для каждого человека. Перед началом праздника каждый еврей должен пройти обряд отречения от обетов. В присутствии так называемого суда человек читает формулу отречения. Я прошу вас, высоковыезжаемый, освободить меня от обязательств, которые я на себя принял. Суть обряда в том, чтобы снять с себя неосознанно взятые обязательства, клятвы, обеты. Чтобы каждый еврей начал Новый год с чистого листа. Зачастую в течение года они запали говорят, да я вот это никогда не буду делать, я буду это делать каждый день. Вот. А потом у них сил на это не хватает. Получается, что они дают напрасные обещания. А к напрасным обещаниям относится очень строго. Сам праздник начнется вечером 24 сентября. Одно из главных его событий – звучание Раскаяние шафара, бараньего рога. Он издает пронзительные и трепещущие звуки. Они пробуждают раскаяние у людей и милосердие у высшего суда, считают иудеи. Еще одна традиция – ташлих. В четверг в 6 часов вечера люди соберутся в синагоге, чтобы позже отправиться на берег моря. Там, произнося покаянные молитвы, они вытряхивают все из карманов, символически очищаясь от грехов.